Просто перестань есть молочку и забудешь о симптомах астмы навсегда. Тоже веришь, что молочные продукты способны увеличивать количество слизи и вызывать кашель? Дело в том, что молоко связывается со слюной и делает слизь более густой, но никак не влияет на ее количество и тем более не вызывает симптомов астмы. Если у вас возникает кашель при употреблении молока, просто подогрейте его, и симптомы пройдут.